Мама спит, она устала, но я играть не стала. Я волчка не завожу, я уселась и сижу. Не шумят мои игрушки, тихо в комнате пустой, а по маминой подушке луч крадется золотой. И сказала я лучу: я тоже двигаться хочу. Слух читать и мяч катать. Я бы песенку пропела, я б могла похохотать. Да мало ли я чего хочу, но мама спит, и я молчу. Луч метнулся по стене, а потом скользнул ко мне. Ничего, шепнул он, будто по зиме, дым и в тишине.